Под стук колес, но никакой романтики. В редакцию телевизионной службы новостей обратились жители одной из 9-этажек по улице Самолетной. Люди пожаловались на необоснованную, по их мнению, рубку здоровых деревьев вдоль железнодорожного полотна. Такой естественный экран ранее защищал от шума проходящих поездов, грязи и пыли. В проблеме разбиралась Елена Иговцева. Почти полувековые деревья полегли под действием бензопилы. Они были посажены в 70-х годах прошлого века одновременно со строительством 9-этажки по адресу Самолетная, 56. Тополя выполняли роль так называемой шумозаградительной полосы. Сейчас местные жители задаются вопросом, насколько законны были эти действия. Выяснилось, деревья спилили по инициативе хозяев, расположенной рядом автостоянки. Предприниматели готовят по соседству площадку для строительства автосервиса. Люди, живущие в непосредственной близости от железнодорожного полотна, возмущены ликвидацией природного защитного экрана. Деревья, которые здесь были посажены, они защищали от всякой грязи, пыли, которые создают эти же поезда, шумят, то есть... Ночью все равно приглушает немножко, сейчас более слышно, чем раньше. Работники круглосуточной автостоянки заявляют, что ничего не нарушают. Прежде чем приступить к вырубке деревьев, предприниматели получили все необходимые разрешительные документы. Взяли разрешение с администрации городского и РЖД. И вот после этого начали рубить. Есть бумаги, договоры, все есть, да, все официально делается. Здесь ничего незаконного нет. Участок земли действительно в ведении железных дорог. И в этом месте действительно предусмотрена полоса защитных насаждений. Однако спиленные деревья в нее не входят. Казалось бы, 20 тополей погоды не делают, но у жителей мнение противоположное. Чтобы противостоять шуму, деревья должны быть посажены в шахматном порядке в 2-3 ряда. Если эту схему нарушить, то ни о какой эффективности естественного защитного экрана уже не может идти и речи. Людям же придется смириться с жизнью под стук колес и искать новое место для прогулок. Елена Иговцева, Александр Худяков, телевизионная служба новостей.